играть. Не знаю вообще. Вот так поставим. Шидон, блин, забыл уже. Из-за Петра Первого забыл. С какого черта я должен? Не должен был Петр Первый сюда сишки, алкоголь заносить и бороду брить. Ты что, придурок, что ли? Ты поехавший, понимаешь, Петр Первый. Не он поехавший, не я, а ты! Нахрена ты сюда эту вонь, эту гадость привез? Бороду брить, чтобы молодым мальчикам там нравится там, как в Древнем Риме. Ты чё? Охренел? Пошёл мыться под струю, Петр Первый. Короче, я не принимаю таблетки. Спасибо тем, кто задонатил. Я куплю себе таблетки, и мне будет полегче. Петр Первый, надеюсь, твою память их уничтожит. Ну, я не призываю, но в Америке уничтожают же память всяким тем, кто это в рабстве держал. А Петр Первый, он в рабстве русских людей держал и на них костях построил Петербург. Теперь там задыхаются люди, еще, ну, кашляют, еще и вонь, еще и сократил жизнь, нам такую жизнь строил, вонь, сигареты. Алкоголь мерзкий, щит, алкоголь щит, смокинг щит. Петр Первый, ты мудак. Я не знаю, Петр Первый, ты еще, наверное, бы одобрил сюда свезение с Европы этих ядерных отходов. Это все ты. Тебя почитают, блин. Почему Гитлера, они все там, все так, А Петр Первый, он что, хороший, что ли, блин? Что Петра Первого не гнобят? Петр Первый, это мудак. Петр Первый полный мудак. Петр Первый мудак. Сделаю песню про него. Буду 1000 песен делать. Про Петра Первого, про Фуфлента Фарм, пока они не охренеют. А потом я просто сброшу высоты, никого не призываю, и они ни хрена с меня денег не возьмут. Ну, они могут взять у моих родителей деньги за оскорбление. Короче, хрен знает, что делать. Блин. Не оскорбишь никак этих фуфлентов Фарма. А Петра Первого можно оскорбить, кстати. Ничего не будет, надеюсь. Но Петр Первый действительно мудак. Я бы его рожу увидел, он из Европы, я его пнул, под струю пошел мыться. Мудак, Петр Первый. Из меня плохой получится гитарист, потому что я не математик. Мат-рок, или недвестимо, это лучше всего идет у тех, кто там просчитывает типа, все. Я буду чисто играть, знаешь, и, ну, импровизацию, в этом моя фишка будет. По-моему, это круто. Нет? Буду на ходу придумывать слова. 10. Ну, буду, короче, импровизировать на ходу словами, петь научусь и играть на гитаре офигенно научусь, и будет круто. Только я буду импровизировать постоянно, так что
моя фишка будет. И вслепую буду еще играть. Раз, два, три, четыре. Получается, получается. Теперь надо научиться быстро находить. Как же это сделать? Вот, сейчас попал. Вот, сейчас попал. Попал. Все. Кошка спасибо тем, кто задонатил, но хотя вы и не дослушаете до этого момента.